которые, конечно, будут тронуты, наконец, героическим постоянством и несчастьем любовника, и скажут им непременно: «Дети, придите в наши объятия!» Дети, придите в наши объятия. Марья Гавриловна долго колебалась. Множество планов побега было отвергнуто. Но, наконец, она согласилась. В назначенный день она должна была не ужинать и удалиться в свою комнату под предлогом головной боли. Девушка ее была с ними в заговоре. Они обе должны были выйти в сад через заднее крыльцо. За садом найти готовые сани, садиться в них и ехать за 5 верст от Ненарадова в село Жадрино, прямо в цель.